сынок? Как дела, да, Кешуль? Куда пойдем, сынок? Спать пора. Вот нет мой золотой. Да, Кеша? Мою большую мамочку поцелуй. Поцелуешь? Давай, мам, поцелуй еще кольцу. Не хочешь? Иди сюда, иди. Мама Кешуку любит. Давай, давай. Скажи привет, скажи привет. Скажи, хорошо? Все хорошо? Хорошо. Хорошо. Да, мой золотой. Как скоро любим, мальчик. Да, сынок? Кешенька, маме большой поцелуй, мам. Здесь твоя кличка мне, да. Читай, сынок, кличка. Добрый вы. Так скоро любит, да. Поцелуй, мам. Давай, я тоже мамочку поцелуй. Поцелуй. Ты сейчас? Дай кушать, да? Ай, так чай дай, сынок. Ой, любит. Давай. Староста. Кеша, злая. Ай, ты крыла. Ой, мальчик. А что? Все хорошо? Вот так, да, мы жила. Так, туда. Вот все, пошла. Давай, давай, все, поцелуй, маму, поцелуй. Мамочку поцелуй. Еще.